Теплосеть готова практически к зимнему-зимнему периоду, то есть оборудование, это котлы, готово на 89%, осталось там мелочевку подделать, значит, и сети готовы где-то порядка там на 80, тоже там где-то 6%, то есть сейчас при закачивании воды в систему будут смотреться порывы, и тонкие места устранятся. То есть, в принципе, самая большая проблема... Это наш долг населения. То есть за руки незалежности мы задолжали за газ порядка 34 миллионов гривен. То есть сейчас по 217 постанове, значит, это специальный счет, на который собираются деньги для проплаты на газ. То есть за счет сейчас тяжелая ситуация с зарплатой в тепловых сетях, задолженность зарплаты порядка двух месяцев. Сегодня было буквально перед нашей съемкой, значит, совещания с тепловыми сетями, сказать, определяли выходы, как, как, выйти с этого положения. В ближайшее время за июль месяц работники тепловых сетей получат зарплату. Ну и в то же время мы собираем деньги для того, чтобы, сказать, можно было проплатить деньги за газ, потому что без попередней проплаты за газ никто газ на город не включит. То есть ситуация очень непростая. А так, в принципе, мы готовы. Готовы все практически предприятия э -э и коммунальные, значит, э и другие к осенне-зимнему периоду. И на этой сессии, значит, э -э Будем заслушувати керівників предприятия які доложать нашим депутатам і жовтоводцям у готовності предприяті восені зітні періоди. Василині, а скільки треба грошей на предоплату? Скільки є? Яка у нас ситуація? Значить, на сьогоднішній день у нас на спідщоті лежить мільйон 200 тисяч по газу. Ну, по крайней мере, я думаю, что еще где-то порядка миллиона мы насобираем. То есть, я думаю, я думаю, это реальные деньги, это которые на специальном взять. счету лежат и которые мы в любой момент можем оплатить. То есть, до начала отопительного сезона <coughs> мы должны собрать те средства, которые, скажем, мы проплатим, и у нас будет газ. Сейчас в каких объемах будет поставляться газ, не будет ли там ну, экономить и будет выдавать исходящую температуру ниже, чем в прошлом году, например, если квартира будет <coughs> Значит, э, нет, то есть вы смотрите, если уже везде заявлено, везде все сказано, что будет объем газа, поставляемый нам будет на 30% ага. ниже, то есть по-любому тепловой режим уменьшится. То есть были совещания в Днепропетровске на уровне, значит, э, э, скажем так, страны. Э, в принципе, пересматриваются тепловые режимы. То есть, скажем так, если минималка в квартире была э, 18, то она, наверное, будет 16. То есть это на законодательном уровне сейчас а пока все дело э, пересматривается. Но может быть такая ситуация, э, что... Э, допустим, от, э, газ от, по такой цене нам будет отпускать минус 30%. Но если мы хотим хорошо греться, то газ нам будет еще давать, но по цене в 2-3 раза больше. То есть вот тут золотая середина, то есть дана задание команда директору тепловых сетей, сейчас они обрабатывают эту всю информацию. Я думаю, что в ближайшее время значит, тепловые сети донесут до СМИ, до желтоводцев четкую раскладку по температурным режимам, четкую раскладку по потреблению там, в месяц количества газа, на какую сумму и так далее подобное. Но цена уже ж выросла, да? Два Люди раза, что, ну, два раз. Раз. Цена Нет, выросла, но не в два у, раза. Опубликуєте уже новый тариф на тепло. Значит, я, думаю, что вот то, что я говорил, что сказать, сейчас готовятся документы, и директор тепловых сетей, я, думаю, что вот или предконференцию соберет, наверное, может быть, со, всеми представителями СМИ, mm -hmm. или, может быть, где-то, сказать, отдельно на, каких-то каналах там выступит, и будет нам все эта информация. У нас значит, сделаем предконференцию. Да, у нас да, Пожалуйста, скажите директору тепломереж, чтобы он таки собрал все всех, mm -hmm, а yeah, yeah, все, все люди, да все все, Хорошо. Что все средства массовой информации. Информации. Что Тут это справа не грошах, это так что? а Хорошо. Якщо там Хорошо, значит, это самое, то, людям то, треба. то есть все средства массовой информации будут, будут да. присутствовать при этом самом. Дякую. Да.